Еще хочу выразить огромную благодарность всем соседним республикам, которые не остаются в стороне. Осетия отправила нам 23 тонны воды, питьевая вода, вот большие баклажки. В этом грузовике тоже баклажки. Все будем выгружать, и огромная благодарность Осетии, что не остаетесь в стороне. Это наш долг человеческий под Богом, чтобы быть рядом друг с другом. Спасибо вам большое, спасибо Дай вам огромное. Бог больше солнечных дней.